Я, найчестнейший кандидат в президенты Украины, Егор Лупан. Голосуй за Лупана. Наш номер в отеле «Космос». Ну я же за Лупана. Ну реально, ну, ну, олигофрены просто стоят на, на фоне зеленых карт с такими лицами. Кто-то ждет под это деньги. Кому-то ж это надо, зачем это просто нужно? Если он еще сам в себя вкладывает вообще позорище. Нас я хочу у нас крайне рівноправед, да белый тоже может бути президентом. Слава Богу. С ним права. Вася, что ты? Она его Ну хорошо, А что ты скажешь о женщинах-кандидатах? Это теперь очень модно. Наверняка из них тоже есть. А за видится очень смешной слоган. А против женщины тоже язык не повернется, сказать, что она олигофрен. Слоган одной женщины, конкурентки другой женщины, чтобы не рассказывать. А такая тоже такая, типа яркая, ее вывели специально в пику той главной женщине. Слоган. Я выиграю выборы, она отдохнет. Да, я бачу сегодня. Смешно? Молодец такая. Ну, такая, ну, представляешь себе, паразитирует на другом кандидате. То есть уже понимает, что этот кандидат раскрученный, крутой, да, как бы нужно же как-то, эх, прокатиться на этом хоть как-то. Вот так вот катается. Самое да? интересное, чувак, что, что, что того э, Лупана будут шукать в бюллетенях. Мы продолжаем. Я напоминаю о том, что за название на нашей программе, которая пока еще без названия, о, можно ужасно. голосовать. Да, она пока еще без названия. Мы голосуем на сайте к1 wwwk1.tv. Выбираем в этой неделе, в следующей неделе, мы определяемся с финалистами, а потом мы по понимаем, кто выиграл, и приглашаем вас в студию. И вы обсуждаете все эти вопросы с нами. В Bluetooth. Да. В да. Києві затримали два чиновника під Пит... час, коли вони отримали взятку 170 тисяч гривень. Вони сказали лошари. Хто тепер бере гривна? Гривна це такі 170 тисяч. Кому ж це треба? Їх видержали, їх відчитали. Посміяли, відпустили. Приїхав чувак з Івано-Франківської області. Звати його Михаил Антьомін, Я не знаю, де в Франківській області Антьомін знайшовся. Так. Як він там прожив, з до 70 волос. Тро, тро, він приїхав друго. і продає під мерією портрет Черновецького за 500 тисяч євро. Йому давали максимум 10 тисяч гривень. Він сказав, що готовий віддати її мінімум за 15 000 гривень. Логічно. <звук> мінімум, но продає за 500 тисяч. євро. А, нас... а сам Черновецький вже як то відреагував на це? Ну що, 500 тисяч євро, это дневной заработки. вот до Черноветского. Так что нормально. А, Миша Антемин, да. надеюсь, что пройдет нормальный самолет с Колумбии, знаешь, да, и все-таки буду... Леня купит. Картину созреет. Я предлагаю отправить Кузьму на тренировку. Иду на курсы для безработных, чуваки. Да, с... Не смешивайте кровь. Веселый способ обогреться это вот, вот купить обогревание с молодым человеком на паре в купальнике. Это беспредел. Власти снесли здесь бизнес-центр и построили здесь детскую площадку. А это, между прочим, был единственный бизнес-центр на весь квартал. не обижается, но президент наш ни рыба, ни мясо. Слишком э -э, шикарно одевается. Наверное, шуф. Ни за кого. Потому что уже не верим им никому. Честно говоря, верить им никому нельзя. Винононогая, красивая.